Общество с ограниченной ответственностью. В Испании существует два основных торговых общества, два основных типа фирм, которые работают на рынке. Это закрытое акционерное общество и общество с ограниченной ответственностью. Большинство фирм предпочитают работать как общество с ограниченной ответственностью. По какой причине? Первое. Уставной капитал, он гораздо ниже. Минимальный уставной капитал в обществе с ограниченной ответственностью это 3000 евро. Второе, это форма организации, форма создания собраний, она гораздо проще и быстрее, чем в закрытом акционерном обществе. И какие условия должны выполнить, какие органы организации должны иметь закрытое общество с ограниченной ответственностью. В первую очередь, это орган управления. Может быть несколько. Это или единственный администратор, или несколько администраторов, управляющих. Управляющие могут быть манкомунадос, когда они должны подписать все документы только вместе, и солидариос, когда все администраторы, когда все управляющие могут подписать документы фирмы по раздельности. Второй орган фирмы, орган управления фирмы, самый главный орган управления фирмы, это собрание акционеров. Здесь не называются акционеры, они называются совладельцы. Ну, это та же самая функция. Это самый главный орган. Именно решением этого органа фирма может изменить администраторов, управляющих, может расширить капитал, снизить капитал, социальный капитал, когда может изменить вид деятельности, даже может самоликвидироваться. На что мы должны обратить внимание, когда создаем общество с ограниченной ответственностью, это на вид деятельности, который указываем в публичной эскритуре, в публичном документе о создании этой фирмы. На практике, что я делаю, я ставлю несколько видов экономической деятельности. Для чего? Потому что если фирма хочет заниматься, к примеру, продажей леса, и потом передумывает и начинает заниматься продажей бумаги, то есть не нужно менять эскритуру фирмы. Что я делаю, я ставлю обычно вид деятельности довольно обширный. В любом случае, если вы хотите создать фирму и сомневаетесь, какой вид деятельности, какой вид фирмы открыть, если у вас есть сомнения, всегда к нам можете обратиться. Я буду очень рад вам все подробно объяснить со всеми деталями.